государственную помощь, к примеру, претендовать на выделение площадей под офисное помещение. Законопроект также предусматривает, что социально ориентированные НКО поддержат бесплатным эфирным временем и печатными площадями в государственных газетах, а также на радио и телевидении. В каждом регионе. Иоанна Чернова. Разные возможности. Довольно убедительно. Грома так называемую умеренную лишенных прав планируется ввести некий аналог условно-досрочного освобождения. Такая автоудо. Это уже есть аналогичное. Надо возместить причиненный ущерб, раскаяться и доказать свое по истечении половины срока наказания.